Так, смотри, а там получается уже про какое-то водосховое... Что там уже водосховое еще это взорвали? Что они взорвали? Не помню. Так, так, на Донеччине. Она как то падала, и она просто писали комментарии, как раз таки на Донечине, мы еще не понимали, что это за водосховище, его взорвали, это россияне, да, взорвали, получается. Okay. Смотри, сейчас опять будет ситуация с водосховощем, вот, у них прям какая-то идея фикс, это Киевское, Выжгородское ну, водосховище. Баллистика, сразу говорю. Угу. Дивись, я то знаю, есть... что они еще планируют теракт на водосховище, которое находится в Запорожьей области, поэтому, О, может... блин, понятно все. Я просто спросила, как, ну, какая территория. водосховища, не только в Киеве, получается, есть у нас. Ну, тут смерть, баллистика, то есть... Сейчас, хорошо, что это? Что это, что это такое? Что за территория? Это все-таки Запорожный или Киев? Да и то, и то. И тут получается возле водосхода еще какой-то мост. Вот шестерка мечей сразу падает. Не знаю, есть там мост или нет. А, ну да, я, я проезжала, есть там мост, вот этот мост. Киевская, и по Запорожской области тоже показывает. Потому что я спросила. Смотри, то есть восьмерка мечей территория, которая наполовину для нас недоступна сейчас. Ну, то есть, там же область оккупирована, как правильно. Вот, типа, то, есть и то, и то получается. Запорожская, значит, киевская. Потом. Рыцарь мучей падает. все, чтобы все там, де йдуть бої, все то, що в них планувалося по наступам. Тобто, це виходить юг, це Херсонська область, це Запорожська область, да? Это может быть Сумщина, потому что рыцарь мечей на Сумщину часто там ДРГшники. Рыцарь мечей — это движение. Поняла? Идёт. Харьков, Днепр, Кровый Рог, блин. Ну, Запорожье, это без сомнений. Вот карта Луны падает, это атомная станция. Ладно, мне Будет кажется, надо отдельно смотреть каждый. А, так и какие-то будут на атомной станции, или что-то там в середине? Ну, да, еще точно показывает уже. Мы mm -hmm. разумеем, понимаем, на станцию. Да, карта Мага, что это? Да, карта суда. Опять не баловаться будут там. Двойка Пентаклей падает. Играться. Что-то они там будут делать. Как в прошлые разы. В прошлый раз нам падала туз пентакли перевернутая Это система безопасности. И э, по людям. Опять здесь тройка кубков падает. Опять про пленных. Что-то опять... Я не знаю, почему еще оно не сбылось. И лучше бы оно не сбылось вообще. Но как мы уже просто знаем, предсказания могут растягиваться. То есть опять показывают, что со станцией будет что-то не только с температурой, с безопасностью, а еще и с людьми, которые там. Я не про военных сейчас говорю, я про цивильных людей. Тройка кубков на цивильных людей падает. Может, что-то узнаем. Может, что-то будут какие-то условия у них, да, вот касательно этого всего. Обмена или чего-то еще. Кстати, обмен большой произошел, я очень рада, не сказала, она рада. Тива uh, ще по небезпеках, враховуючи те, що зараз анонсують, що відбудеться найпотужніша масована атака. Я розумію, що це вже не вперше нам нас наступають, але тим не менш, мусимо перевірити, чи дійсно ворог зараз спроможний нанести удар, якого ще до цього не було. Зараз, секундочку, і смотри у них, вони, анілактики то забочений зараз, опять таки вокзалами. Вот, колесница падает. Это вокзалы, вот Фортуна, вот, да, и туз пентакль, и торговые центры. Большие. Куда прилететь может? Это по всей Украине сейчас говорю. Они озабочены вот вокзалами, и торговыми центрами. Комплексами, давай так скажем, тоже могут быть комплексы по тузу Пентакли. По тузу Пентакли во время войны уже отследила, проходят часто торговые центры. Типа эпицентра и так далее. Вот опять, чтобы не было такого, как было в, в Харькове, да, прилетела по эпицентру? Че, куда Вроде бы. Ну, в эпицентр не, не только в Харькове, а в принципе. Просто вот в... чуечка-чуечка работает, потому что вот недавно относительно, мы в эфире, не помню, у тебя они у тебя сидели и говорю. Какое-то такое ощущение, будто будет такая ситуация, как вот мужчина вышел за хлебом, а прилетела в Одессе в дом, и погибла вся семья. Вот что-то будет подобное. И сегодня хоронят в кровом рогу семью. Буквально неделя прошла. Что-то очень схоже с эпицентром будет. Прям вот чуечка пошла. Вот снова прилетит куда-то. Вот прям вот не нравится мне карта. Я прям вот ту спинтаклию увидела, такая так, типа. Они какие-то даже по энергии, если взять, они какие-то озверевшие сейчас. То есть было какое-то время, когда, знаешь, я так себя чувствовала спокойно, то есть как-то так, типа. А они какие-то озверевшиеся, я не знаю почему. Почему они такие озверевшие сейчас? Прям совсем озверевшие. Почему? Россияне обстрелили, обстрелы так сильно. Что повлияло на это? Тут несколько причин. Первая причина все-таки я связываю с победой Байдена. Я не знаю почему. Они же изначально к нему хорошо вроде относились. Что-то такое, понял? Здесь такое. Ой, ой, Байдена, да, да, Трампа. Трампа, это первое. Второе, повешенный падает. Рыцарь кубка, у десятка пентаклей. То есть они им не нравится, что мы не идем на переговоры. На их, в принципе, не то, что на их условиях, в принципе, никто ни с кем разговаривать не хочет. Они таким образом пытаются нас, типа, подтолкнуть к этому. И пятерка мечей и карта Луны. Не знаю, ребят, в Запорожье не живу, но. Даже не то, что в Запорожье, да. Пятерка мечей, карта. Ну, Луна это больше все-таки к Запорожской области, я отношу, там станция находится. А, пятерка мечей это карта бои, да? То есть я думаю, что в Запорожской области, как ни крути, наступления какие-то идут. Я не знаю, я не читаю новости сейчас. Идут там наступления какие-то. Я думаю, что у них оно немножко провально, не так, как они хотят. И за счет этого всего, что у них там какая-то проблема, если они нам мстят таким образом. Вот. Так же самое, я думаю, пятерка мечей может часто к не относиться, потому что там также есть станция. За счет того, что они не могут ее деоккупировать. Пока рано, насколько успешно смотреть. Ну давайте посмотрим, насколько успешно наступление. Я вот. обстрелы тоже, блин, буду здесь. Сетка мечей, карта башни. Вот видишь, падает. А ш... откройте мне шупал. А, я понял. Напомните, знаете, что мне потом? Это я людям сейчас говорю, и тебе тоже. Э -э надо в декабре, когда начнется декабрь, смотреть по обстрелам. Что-то будет новенькое. Карта шута. Они что придумают новенькое, куда они стрелять будут, какая-то цель новая добавится. Надо будет обязательно просмотреть. Прям что -то новенькое. То куда еще не было обстрела. И что-то очень странная карта шута, прям. Что никто же не, не поймет, что такое вообще произошло. Легкая эта информация, она справдя. Куди вже гірше того, що відбувається зараз? Не знаю я. Куди вже гірше? Чесно, не знаю, що тобі сказати. Я бачу, коли я смотрю новини, з вот, цими гробиками маленькими, для мене це вообще. Я, в принципі, новини не смотрю по тому, потому що я не можу на це смотрети. Це жахливо, це нестерпно і я просто не уявляю, як жити тим рідним, які лишилося і ховають своїх найрідніших. Ну, видиш, що та ситуація з цим мужчиною, який в, в Одесі, він умер. Он же на войну пошел и погиб на войне. Так. Ну, я думаю, что он, в принципе, сам это знал, что он погибнет. Он специально и пошел, мне кажется. Вот. Этот мужчина, не знаю, посмотрела фотографии сегодня и видео посмотрела, но... Я не знаю, что здесь, что здесь сказать, как вообще можно человека успокоить и как его, типа, Вообще, я же говорю, вот мы, мы же с тобой да, на съемках нашли. Э, ну, это все уже знают, что мы, мы, мы смеемся не потому, что типа мы дурачки, а мы смеемся, просто потому что сама ситуация кринжовая очередь. Мы нашли тело, мы с Аленой вместе снимаем, работаем. Потом эти новости про крову рог. Я реально прихожу домой эти новости, эти новости, ту, ту и, и, и ты сидишь, понимаешь, что мир сошел с ума. Вот правда, мир, блядь, сошел с ума. И непонятно, к чему это дальше все приведет, если сейчас уже такая срака, что будет дальше. Даже не только в Украине дело, в России, а дело вообще во всем мире, в принципе. Что вообще такого происходит, где мы там как бы так накосячили, что у нас такие испытания, что вот так вот. Ну, хотя понятно, где мы накосячили, везде, во всем. Мы уже влезли везде, и в океаны, и в космос, и куда мы только не влезли уже. Понимаешь, поэтому... Там планета мстить таким образом. Коротше, поэтому новинця я не вважаю. Поганого не буде, воно ставатиме все гірше і гірше, те, що стосується і світу і України в цілому. Чи все ж таки є можливість якось зупинити ці всі покарання? Взагалі буде когда-то просвітлення в мире? Вот, вот таке время, що війни в принципі, не буде ніде. От просто, так, да, якась мирна життя. жизнь. Говорю, сама в це не вірю зараз. Может, вот что-то вот как-то хотя бы, чтобы оно дал. Сегодня, блин, стих нашла девочку. Ну, девочка эта погибла. По-моему, в Донецкой области. Поэтесса или кто она была? В ТикТок листала. И там, типа, какие-то слова, аж чайник он треснул. Какие-то слова, э -э, ну, пробстрелы, типа, что такое чувство, ну я своими словами просто объясню, уже не помню слова там как дословно, такое чувство, что когда у тебя вот обстрелы, нас всех ведут на расстрел, просто сегодня целят не в тебя. Я читала, это, да. да. да да это просто, ну вот так оно и есть. Она погибла тоже в Донецкой области. Боже, ты говоришь, она просто, просто мороз. Да, нашла этот стих сегодня. Случайно. Я не знаю, просто мне столько людей пишут после этих трагедий, после. Я не знаю, чем помочь им. Ну, я могу там максимально финансово да, помочь, могу там как-то по своим каким-то возможностям в плане там работы с мертвыми, например. Вот, мы же в субботу будем девочку эту отпевать, провожать же будем ее, которую мы нашли в, на съемках. Вот. А я не знаю просто, что будет после войны, потому что с таким количеством мертвых, как сейчас, это я не знаю даже, как всех провести, упокоить и что вообще делать. Я прям, я об этом думаю постоянно, что это после войны еще разгребать все нужно будет, и какие там толпы и кучи. Мне просто реально, вот в начале, ну как в начале войны, когда я с Варшавы приехала, мне мертвые снились толпами раньше. Прям вот я засыпаю, боялась спать, потому что я засыпаю, мне снится просто кагал мертвых, которые ко мне бегут военных и просто пытаются, типа, меня внимание обратить мое на себя. А ты же на всех не обратишь внимания. Там толпы, ну, Сильки то есть... душ, какие до сих пор тела не знайдены, уже не факт, что найдут, это же да. есть такое, конечно. Да? Я же говорю, меня уже ничего не удивляет, наверное, в этом мире, я уже ко всему, всему привыкла, дети погибают, все погибают, тел нету, можешь себе жить, тебя изнасилуют, извините, и в яму кинут, ты будешь там, как мумия, лежать, пока тебе не. Ну, короче, я уже не знаю, есть ли какое-то просветление в этом мире, посмотрим, давай вообще. Я в это не верю. Уже. Сейчас. Мне кажется, что люди сами виноваты. Пока люди сами что-то не поменяют, ничего не поменяется. Только, знаешь, замкнутый круг. День сурка, потому что люди сами это создали своими руками, войну и все остальное. И нужно им же и закончить своими руками, понимаешь? Поэтому, когда говорят, что дьявол во всем виноват, типа дьявол, там, это деньги, это дьявол, алкоголь, это дьявол и так далее, я всегда говорю о том, что Дьявол-то понятно, но он так как бы может предлагать. Но он проверяет таким образом, да? То есть согласись, это или нет, потому это что из дьявол... нас нас Конечно, конечно. Это высшая энергия, ему все равно на материальном. Им все равно, так же, к смерти, им на материальное все равно абсолютно. Они смотрят вот сюда, они проверяют, кто ты и кем ты являешься. Это люди, блин, ручками своими побольше нагрести только. Это ж ты берешь руками своими. Это не дьявол берет за тебя. просветление будет в этом мире вообще или нет? Просветление, карта звезды. <laughs> ну, типа, хорошо, супер. Э -э да. Туз кубков, карта двойка кубков, смотри. Ну, опять-таки, двойка кубков — это связи, это разговоры. Туз кубков. Это, туз -кубков это эмоции, это люди. Ну, то есть, это только мы можем все. Ну, это не... Тут нету... Ладно, карта звезды часто в магии, в практике может показывать высшую магию. Она может... И, и соборное колдовство, еще церковную магию. Да, может показывать. Но дело в том, что здесь император падает. То есть, вот, это все от людей зависит. Это все зависит только от людей. А высшие силы вообще влияют как-то на окончание войны вот сейчас? Они, давай как не так спросим, да, спросим, они все-таки заинтересованы в том, чтобы закончилась война? выше в силу. А почему десятка жезлов? Ну да, видишь, смотри, показывает по шестерке кубков башня. Типа, что все тянется с прошлого, во-первых. Понятно. Это как кармическая какая-то ситуация, которую нужно решить а мы не можем все по кругу то есть война будет повторяться постоянно но карта башни это разрушение но башня вот не знаю может тарологи смотрят кто не знает башня это такая карта иногда она может для меня это негативное значение нанесет в принципе для всех тарологов но башню можно даже если ее разрушили воссоздать по кирпичику снова построить воссоздать то есть тут как ни крути, силы намекают на то, что как мы разрушили своими руками и разрушали в прошлом, так мы можем и воссоздать все это. Просто было бы желание. Нет желания. Опять-таки, почему желания нет? Четверка пентаклей, девятка пентаклей. Все зависит от денег. Это деньги. И опять-таки, деньги сейчас с чего? В это война. Оружие, все остальное. Сейчас просто за счет того, что ну, а кому выгодно, то вот оружие, война, кому выгодна? У нас? Покажите мне три страны: Россия, Америка и Украина. Сейчас хочу по одной карте. Кому выгодна война? Больше всего в плане финансов заработка. Украина. Россия, Америка. Еще по одной карте. Украина. Россия. Америка. Украина. Россия. Америка. Никому не выгодно финансово. Ну, я понимаю, хорошо, да, это траты денег. Но не так вопрос приформулируем. Давай так. Кто не заинтересован в окончании войны? Украина, да. Россия или Америка? Покажите, пожалуйста, по-честному. Давайте Украина. Первая была Украина. Россия. Америка. Украина. Россия. Америка. Украина. Россия. Америка. По последней карте. Украина. Россия. Странный ответ, честно, ожидала другой ответ. Я думала, что на Россию покажет, показала на Америку прям. Десятка пентаклей, шестерка Пентакли, смотри. Семерка пентаклей. я удивлена очень. Я очень удивлена, я не понимаю, почему так показала. Ну, Украина сразу нет, да, вот понятно, что солнышко, Рафан. мы хотим. Ну, понятно, что мы хотим уже сколько можно. Россия, типа, шестерка мечей и влюбленные, как ни крутить, типа, какое-то движение к общению они хотят. Все таки, видишь, падает. Что-то они хотят там, ну типа вот-вот. Понятно, что общаться там нечем. Да, мы не говорим, что надо там общаться и так далее. Они конченые убийцы. Им и, их судьба, я не знаю, это просто, чтобы Россия под землю ушла. Вот эта судьба у них такая. Я очень желаю им этого всего, чтобы кто-то кнопку нажал, они просто провалились и исчезли с лица земли. Но по этим картам показывает, что да, типа они вот хотят какие-то разговоры с нами. Что-то они хотят, типа. Влюбленные это могут быть взаимоотношения, да, это карта любовников, это опять-таки могут быть наши связи прошлые, которые были, типа они об этом думают, задумывались. А по Америке показала заработок денег, как они гребут. Причем деньги, смотри, десятка пентаклей, шестерка пентаклей. Заработок денег с помощью финансирования нам. Это как вообще, я не понимаю, как они зарабатывают с этого деньги еще? А, ну все ясно, понятно. Не, все, можно даже ничего не говорить. И знаешь, из-за чего это? Скорее всего, они обещают оружие, наверное. Дают процентов 10, например. 90% продается просто. Они себя в карманы пихают. Вот тут вот, как-то вот так вот, наверное, делается все. Понял, к чему здесь. Хорошо, у меня вопрос такой. Все-таки, а кто виновен в войне? Тупой вопрос, понимаю. Но сейчас давайте. Вот интересно, что просто карты покажут. Украина, Россия, Америка. Мы ответ знаем. На америку спіхва зі я не буду. Виновата Росія, тільки Росія. Но Можна перефразувати його не хто винний, а в кого виникла перша думка про цю війну? Хто розробляв цю стратегію і підводив до цієї війни? Тому що Росію могли підштовхнути до цього, могли її надихнути і змотивувати ну, мені це. Кажется, це явно не Америка, може, це ну то Сейчас давай, кто, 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 кто виновен в войне? Мы сейчас по одной карты достанем, а потом кто подтолкнул, да? Этого? Кто, кто виноват, сейчас покажет. Мы знаем ответ, но все равно. Так, Украина сразу нет. Мечи. Россия. Россия, карта суда. Все. Рок. Роковая карта. Россия виновата. Америка. Нет. Хорошо. Кто Россию подтолкнул к этому? Карта суда. Карта Рока. Сюда карта так просто не падает никогда. Ну, конечно, конечно. Что их подтолкнуло, никто их не подтолкнул, они сами себя подтолкнули. Семерка мечей правосудие и фортуна. Семерка мечей это карта обмана, лицемеров и так далее. То есть они просто. У них. Э, момент справедливости, вообще справедливость искаженная, очень, понял? Они не у -у -у. знают, что такое справедливость. В принципе, они. Они маугли. Вот, видишь? Все правильно, карты показали. А в конечном итоге, покажите на сегодняшний день, кто победит? Росія или Україна? одній одной карте. Да. Не знаю, конечно, какая победа у нас будем, з такою вообще ціною і шоу. Что... Граби только виносять і закапують і все. Але так хочется, чтобы все, щоб це припинилося. Ціна величезна, але не хочеться, щоб вона була ще більше. Тут біді. Спасибо, приятно. Россия, карта иллюзий. Сразу <laughs> падает типа нет. Украина, тройка Пентакли. Ну, мы к этому идем. Тройка Пентакли, это да, типа вот мы работаем над этим. Это вот карты хорошо показывают. Хорошо. А все-таки прям, ну, вот прям мир признает, что Украина победила. То есть это будет так или все-таки просто будет какое-то типа... Даже не, ну, не, не, не то, что не перемирие неправильно сказано будет, а типа па пауза, заморозка. Или все-таки прям признают, что Украина победила. Вот прям на бумажке это будет написано. Вопросы тупые. Я понимаю, ужасно тупые. Но мне надо карта просто разжевать, чтобы они мне правильно показали. О, нет. Нет. Все равно что-то будет. Карта шута. Я же помню, что-то нам тоже уже падала. Они будут вот это так, так просто, вот. Убилять. Да. Вот так, да. Америка скажет, что они победили, они молодцы за помощи. Россия скажет, вы уж понимаете, специальная военная операция уже закончилась, как бы, ну, мы сделали свои цели, все. Да, Украина, ну, Украина напишет в подручниках, что то мы. Понятное дело. Карта шута. А вот мне карту шута. У каждого своя победа будет. Не будет такого, что весь мир признает, что Украина победила. Я сразу говорю. Ну, да, да маніпуляции какие-то будут, вот, какая-то карта дьявола, понятно, что у каждого свое какое-то будет кино. А... Тут хочется сказати, у нас аби припинилася смерті наших прекрасних людей. І звісно, хотілося б повернення наших територій. А що там буде написано в підручниках в інших країнах? Це вже чесно, не так важливо. Щас, отер... Щас, да. а території повернуться до України. Ні, 20 пентакло. Я предполагаю, что не повернется, изначально. Донецк, Луганск, Донецк, я тоже подумала. Донецк Луганск, да, не повернется изначально. Да. Туз Пентакли и пятерка мечей это говорит о том, что Тузпентакли огромная, огромная территория, длиннющая. Она уже, к сожалению, сейчас э, они много захватили. Э, россияне. Туз Пентакли. Это, ну, вы понимаете, сами, что такое туз Пентакли? Это не, не, не Пажик, это туз Пентаклей. Э, огромная территория. Пятерка мечей. На этой территории будут бои продолжаться дальше. Даже если уже будет э, перемога, скажем так. Вся территория еще будет в боях. Вот. Что еще То, не вернется? Можливо, но Да, я думаю, что да, да. Что еще может не вернуться? давайте уже так, чтобы Крым вернулся, а, потому <связывая> что, ну, у меня отец с Крыма, как бы, там, и и квартира у нас была, мне как-то хочется, как бы, ну, я все детство провела в Крыму, поэтому, может, все-таки. Запор... А что это Запорожская падает? Подожди, Луна, секундочку. А... Ну, Луна падает, Запорожская. Она, насколько она окупірована там? Подожди вообще. Ну, частково окупована, Ну, Частково, да. Восьмерка мічей. А... Тобі випадає, що не повернеться, чи випадає, що повернеться? Не повернеться. Мне кажется, знаешь, что карта умеренности падает, пятерка пентаклей. Опять-таки, мы сейчас не знаем, насколько там какие-то похождения же начались у них, да? Это мы так пока пальцем в небо гадаем. Я же такое не люблю, смотри, ты знаешь. Мне нравится смотреть по факту уже, поняла, когда вот какие-то там эти. А это пальцем в небо. Мне кажется, карта умеренности, она говорит про какой-то длительный период. Это карта повседневности. Вот когда карта умеренности падает, ты понимаешь, что это долго. Тягомотина, как я говорю, да? и пятерка пентаклей. Я думаю, что тут дело не про то, что прям оккупировано все будет. Дело в том, что вот эта маленькая часть, которая оккупирована, да, почему она, проблема в чем? В станции. Вот тут Луна это выпала, то есть мы понимаем, что для них это манипуляция, и для нас проблема, потому что они ее оккупировали. Они могут сказать, что мы взрываем ее завтра, отходите отсюда. Да, и мы такие, блин, а что нам делать? И мы стоим. Поэтому здесь именно карты показывают то, Несмотря на то, что маленькая, маленькая часть оккупирована, пятерка Пентакли карта бедности. Типа маленькая часть. Будет тягомочено. Вот именно про тягомочено. Не про то, что оккупация пойдет дальше и прям все будет... А именно про тягомочено вот это вот. Так, хорошо. Что еще тут осталось? Немного карт. Это что вообще? Три территории, короче, показывает. Тройка кубка выпала. Крым не выпал, кстати. Значит, есть надежда, что Крым вернется. Ну, я думаю, Херсон, что мы... Херсон да, должны деоккупировать да. все равно. Должны Херсонскую область деоккупировать. Я уверена в этом. Касательно Запорожска, меня уже карты смущают, потому что мой сон тогда, который про оккупацию, помнишь, мне не нравится он. Ну, давай дійсно будемо дивитися по факту, коли будуть якісь а, серйозні такі новини щодо цих територій. Будемо обов'язково проглядати подальшу до долю. А зараз будемо все ж сподіватися на те, що ворогу не вдасться окупувати Це нові те, що... тері.